Сегодняшний день начинаем с комплекта 18 дисков. Диски полностью песочили, убирали повреждения, подготовили к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку. Основной цвет будем красить темный европейский графит. Финальным этапом скроем порошковым лаком. Прошел на цикл печи, 18 диски выехали. Под черной грунтовой подложкой сейчас идет процесс нанесения основного цвета. Следующим этапом диски будем скрывать порошковым лаком. Прошел очередной цикл печи, 18 диски выехали. Под основным цветом сейчас идет процесс покрытия порошковым лаком. В конце видео смотрим готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат 18 ремонтных дисков. В основном цвете темный европейский графит. Все получилось хорошо. Подписываемся на наш канал.